Прошу вас розказати про найновіші події, найновішу інформацію з місця проведення операцій. Да, конечно. Здравствуйте, дорогие коллеги. Я имею возможность проинформировать вас о том, что произошло за минуты сутки в театре, где проводится антитеррористическая операция этого Украины. Значит, ночью в районе проведения операции прошла относительно спокойно. увеличится штраф налоги, привлеченных к операции но на, если направляет на поддержание мира в регионе, мы обеспечиваем безопасность жителей в, в областей Украины. Террористы, зная об этом, по тактику диверсии действий, стреляют в украинских штат, в жилых кварталах, в детских майданчиков, прячутся за спиной мирных граждан. И при этом прекрасно понимают, что украинские человеки не станут стрелять таких своих в ответ. Поэтому, потому что воины Украины мирных людей. А что касаемо э, конкретики, то э, вчера вечером в Украине 30 минут э, была попытка атаки на блокпост проекта человеков, который расположен э, на черноконце Славянск. Атака была убита, поэтому а 40 человек вооруженных людей были рассеяны позиции украинских Крымской были обстреляны. В результате обстрела никто из мирных жителей украинских Крымских не пострадал. Сейчас там позже. Он украинских Крымских в районе города Ильдум а, была атакована неизвестными вооруженными людьми. Было порядка 20 человек. Стрельцы постоянно отбор со стороны украинских военнослужащих. Неизвестные вооруженные лица. Или со а, стороны Таких человеков, жителей мы не имеем. А, на на это часто могу проинформировать уже коллеги, что в результате специальных действий были задержаны представители человека, все же не во время активных действий по разведке истории, прилегающих там, в, которые вовлечены в операцию. При задержании было 4 четыре единицы гранатометов – это модели РПГ-26 и РПГ-7, да. а также автомат Талашского с подствольником и боеприпасным оружием. В настоящее время задержаны показания. Их показания входят в следующее, что они а, проходили подготовку в Российской Федерации. Подготовки длился порядка 10 дней, привлекались к их офицерам ФСБ и ГРУ Российской Федерации задачи, которые ставились э, э, террористам, были направлены на совершение террористических актов на территории Украины. Даже были заняты кандидатом и убийствами. В настоящее время следственные действия продолжаются. Фотографии которые которая была задержана при указанных террористов, выложены в принципе буквы. Вы можете увидеть, чем работает на наш... Я готов слушать. А, дякую. Чьи-то запитания? За да, будь ласка. Сезон Виталий, новости а, коллеги, Донбасса. Я не слышал, так я пошел дублировать. А много ли граждан Российской Федерации среди задержанных? Есть ли они вообще? И кадровые офицеры российских военных сил? Я вопрос. Чи є кадрові російські офіцери і військовослужбовці і громадяни Російської Федерації серед затриманих? Mm, Я попрошу задіятися повторити вопрос. Чи є серед затриманих громадяни Російської Федерації і кадрові офіцери Російської армії? Mm, України. Это граждане Украины, которые имеют соответствующие документы и являются гражданами Украины. Из задержанных в еще время наше соблюдение ОСАТО, представители Российской Федерации так, в на момент. Дякую. Да, прошу. Um, after yesterday's message of Rada,

Значит, в настоящее время активная фаза антитеррористической операции продолжается. В настоящее время и это могут наблюдать жители восточных областей Украины. Идет плановая ротация войск и сил, задействованных в антитеррористической операции, то есть на место э, подразделений, которые работали на первом этапе операции, приходят новые подразделения, подразделения, которые находились на территории Востока Украины, возвращаются в пункты постоянной Продолжается плановая ротация войск и сил. В канал Володислав. скажіть, будь ласка, що вам відомо про можливі військові навчання біля України російського кордону 25 травня? Дякую. Я попрошу повторити про що вам відомо про можливі російські навчання російської армії біля українського кордону 25 травня цього року? А то ж саме що і вам уже на каналі. Постоянно в интернете с сегодняшнего дня почалися очередні учения войск Російської Федерації вблизи границь, э, с Дякую. Ще Агентство Василь Короткий. Скажіть, будь ласка, у вас дані по кількості загиб бойовиків и, зокрема, про присутність чеченців на стороні бойовиків? Значит, эта інформація является оперативной. значит, не подтверждены в полном объеме. По информации, которую я владею, в морге города Краматорска э, в настоящее время находится от 50 до 100 э, трупов спортистов, э, которые принимали вакцины боевых против украинских человеков. что насколько... касаемо присутствия на территории Украины чеченских боевиков, то абсолютно подтверждена информация по этому вопросу изменения. Mm -hmm. Как я говорил ранее, багато і те, що протестні принципи в ході операції ОТО, е, громадяни України, які пройшли курс підготовки на території мира таких військових збіденнями. А і пов... яка пов... пов... яка ситуація навколо спроб бойовиків вивести тіла загиблих в Росію? я по повторюся. Е, яка ситуація навколо спроб бойовиків вивести тіла загиблих, убитих у Росію? А... Есть оперативная информация в районе а, населенного пункта приграничного пункта Дмитровка, российские военные служащих, а также террористы, которые Украины готовят коридор для вывода Аслантин, а также выводы. <Sellt> Тіл, погибши, в в основі, в принципі, Дякую. Чи могли б ще раз ...отриманих, тому що були проблеми зв'язком? В настоящее время на території знаходиться а, два проводять действия раніше привіз вже. Ще раз, будь ласка, перепрошую ще раз цифру окремо, бо тому, що дуже В настоящее время на территории лагеря находятся два диверсанта, с которыми проводятся следственные действия с целью степени земли, а также выяснения иной оперативной информации, которая поможет украинским человекам для проведения контрдиверсионных действий. И иные представители террористических групп переправлены для дальнейшей работы с ними заинтересованным следственным органом, Um, sorry, again on the same question. So, after yesterday's message of Rada uh, that uh, they may stop the terrorist operation, there are no changes at all in the field. And secondly, now you were talking about these two saboteurs, you're talking about the two journalists, the two Russian uh, journalists. Thank you. Так, да. е, перше питання, ще раз уточнення. Е, то чи немає жодних змін в проведенні операції відносно е, тих рішень, які приймала Верховна Рада? Ми виконуємо задачі так, президента. Е, весь комплекс задач, які у на нас в виймі, задачі, на команду, виймає, в повному объйомі. що які не знімає, ми працюємо в указанні управління. Дякую. І друге запитання. Коли ви говорите про про двох затриманих, чи йде мова про журналістів? Ні, В цьому випадку двох затриманих журналисти, э, Не проводиться робота. в специальных э, структурах Украины, работали в Украине. материал который, который, располагает на настоящее время. Если он, возможно, в ближайшее время прояснит нам свет на многие моменты, скажем, деятельности группировок на территории восточных областей Украины. Дякую. Еще запитание? Пожалуйста. Uh, to what extent are you cooperating with the Election Commission uh, to make sure that the um, elections in a week go off uh, without a hitch? At uh, the of the проходить выборы. Далее мероприятия уточняются, точно это планирование, уточняется сила и средства, задействованы для того, чтобы обеспечить безопасность жителей, которые проживают в стране, в, в том числе и во время мероприятий, связанных с выборами. Еще запитания Які деталі у вас є з приводу стрілянини в Артемівську? Задають запитання. <піручі> Була стрілянина в Артемівську. Чи є у вас якась інформація з приводу цієї події? Інформація <піручі> з чого? Стрілянина в Артемівську. Місто в районі Артемівську. <піручі> Хорошо, еще запитание? do you have any additional information about the uh, two or three journalists that have been detained, two uh, working for russian life news, uh, who are reportedly now in kiev being questioned, and a third journalist, a freelance british journalist f working for uh, russia today, um, his name is graham phillips, who has been detained around slavyansk, and there are no reports of where he is. <laughs> Просять коментар е, з приводу подальшої долі затриманих журналістів Life News, е, а також затриманого британського журналіста телеканалу Russia Today. А, значить, що касаємо да, касає журналістів а, Life News, в настоящее час і життя знаходиться в безпеці, і ніщо не угрожає. с ними работают соответствующие органы, которые занимаются сознанием, работают специалисты с видеоархивом, который был обнаружен у оператора и журналиста. к тому материалу, имеется есть много вопросов, равно как и к зрителям телеканала Лайфлин. По персонажам озвучивали еще информация по Ні, я не можу підтвердити факт змушені журналістів, а й такі Дякую. Ще запитання? Запитань більше немає. Пане Владиславе, дякую вам за можливість поговорити і розповісти про ситуацію. На цьому все. Дякую. Да, так, доброго. До свидания.